Всем привет! Сегодня мы будем делать Unicorn слайм. Я уже приготовила базу. Она вот такая вот беленькая. Она немножко жидкая, чтобы, когда я буду добавлять туда глину, чтобы она не стала более жесткой и, как вам сказать, твердой. Достаем базу и добавим, конечно же, как я вам уже сказала, глину. Глина у меня вот такого вот красивого розового цвета. Я хочу, чтобы слайм был не такой яркий, а чтобы он был нежно-розовый. Добавляем или перемешиваем. Слайм, правда, очень жидкий. Также хочу вам сказать, чтобы вы подписывались на мой инстаграм со слаймами. Ссылочку я оставлю на мой инстаграм в описании. Обязательно подписывайтесь, и там я буду снимать разные залипающие видео со слаймиками. Кстати, там уже есть одно видео, один пост и 2 фотографии. Так что заходите, там очень интересно. И с этим слаймиком я тоже сниму туда видео. Так, все, я уже перемешала. Теперь я хочу добавить сюда пенопластовые шарики. Тоже всякие цветные. Я их уже заранее приготовила. Вот такие вот шарики. Такие разноцветные. Мне кажется, они будут очень красиво смотреться в этом слайме. Будем добавлять по чуть-чуть, потому что я боюсь, что слайм может не влезть в контейнер. Добавим еще. Очень люблю шарики в слайме. Напишите в комментариях, вы любите шарики в слаймах или нет. Вообще, мне кажется, что слайм с шариками очень красиво смотрится. Размазывается. Немножко все равно прилипает, но нужно нам добавить активатора потом. И все будет чики-пуки. Давайте померим баночки. Так, вообще идеально прям в баночке он у нас. Да, вот смотрите, прям до конца. Убираем шарики. Давайте я его чуть-чуть подзагущу. И к вам вернусь. Так, ну вот, ребят, я уже загустила этот слаймик. И сейчас я еще забыла вам сказать, что я хочу добавить в этот слайм еще синие блестки. Конечно, если у вас есть голубые, то добавьте лучше голубые. У меня нету голубых, но у меня есть синие. Сильно много я не буду добавлять, потому что это будет не очень красиво. Вот как-то так. И все перемешаем. Так, все, блестки я перемешала. Вот такой вот слаймик очень классно получился. Теперь убираем его в контейнер. Блин, что-то переборщила я. Но даже сейчас я его поставлю, чтобы тут все опустилось. И также снова к вам вернусь. Ну вот, ребята, я уже уложила слайм. Мне все-таки пришлось убрать отсюда чуть-чуть слайма. Например, вот такой вот кусочек. Потому что я тут переборщила чуть-чуть с шариками. Вот, и это еще не все, ребята. Я еще хочу подобрать к этому слайму шармик. Так как у меня нет шармика с единорогом, я решила положить на этот слаймик вот такой вот шармик в виде конфетки. Потому что мне кажется, что он тоже очень красиво смотрится в этом слайме. Да, вот, потому что мне еще шармики с единорогом не пришли. Но я думаю, что если вам понравилось это видео, то обязательно поставьте лайк, подпишитесь на мой канал и на мой инстаграм, ссылочка будет в описании. Всем спасибо за просмотр и всем пока-пока. И да, еще оцените этот слаймик в комментариях по 5-бальной шкале. Ну а теперь точно. Пока-пока!